Девочки, в моем доме исламский мох. Это его экстракт. Выглядит вот он вот так. Содержит большое количество полисахаридов, которые помогают защищать и увлажнять слизистую оболочку ротовой полости, горла в эту непромозглую погоду. Именно то, что нужно, потому что не капелечки химии, которые набиты таблетки от кашля, где мы все покупаем. Если еще взять то, что находится внутри, это шалфей, эфирное масло мяты, витамин С, то мы получаем великолепные противовоспалительные продукты, которые освобождают наши дыхательные пути и снижают вязкость бронхиального секрета. Вот такая красота называется исламский мох.